Я с вами, как всегда, я тут. Сегодня я буду покажу секретные вещи. Ура! Тихо. Нет. Сейчас. Так, короче. Вот первая секретная вещь, которую я как-то знает. Когда вы нашли вот это, кстати, сейчас у него была секретная вещь. Это за домом находится. Вы, конечно, должны знать, вот тут ложек есть. А это, короче, вот тут. Но я ему каждый раз так нажимаю, мне уже надоело. Пусть сам учится. Берет сначала жопу, потом кошачий круг. Но если вам не нужен этот колбас, то идите со мной. Я, в принципе, тупой. Я же забыла еще про гамбургер. Не, даже вы догадываться. Короче, вы идете сюда. Идете. Чего, блядь? Ладно, идете. И вот тут гамбургер. Теперь вы... Что-то я залагала. Я ему делаю, куда? Я сижу рядом. На. Что ты хочешь? Что хочешь? Так, короче, пацаны, сейчас у меня были небольшие неполадки. Поэтому сейчас я вот этот гамбургер. Если у вас есть догадки, где тазер находится, или что тогда еще вот это. Вот это. А еще который использует полицию. Пожалуйста. Если вы покажете мне, то я вас учу. И даже, наверное, расставлю. Ладно. Все это сделали, мы идем в одно место. Кстати, вы знаете, что делать шоколадки? Они восстанавливают энергию. Да вы идете? Вы даже заставляете отпалить. Первый, кто убежает нам, это будет Чарик. Чарика надо убегать. Потом у вас мешает Аку, который нафига-то тряхнет. И вы быстренько бежите, пока вас не тряхнули. И вы, короче, пока так что-то делает, вы только багаетесь. Теперь тут закрыто, оказывается, и, короче, если дыру спрыгнуть, то ты сдохнешь. И старый добрый беда, когда я спрыгну. А? Так, короче, пока тут сижу, я вам еще покажу, что я способна. Вот ключ-карта. Чисто используют полицейский. Вот тоже чар, наверное. Чары как чары. Идет его. Спасибо. Опа. Да его убили. Пока думает, у такие нет. Что еще? Ходишь? Еще ходишь? Ладно. Лучше попробуй. Да, уже почти 12 часов. Короче, быстренько этого кофе спалил. Это потом
Обещал кто-то. Еще раз. Открывайте. Ой, закрыл дверь. Так делайте с каждым. Если кто-то заметит, то не бегайте, а сваливайте. Сваливайте. Прячьтесь. Сваливайте и прячьтесь. Вас не заметят. Так, где все? Вот такого.